Костер ночи. Это очень мощный перец, декоративный. Красивые пурпурные листья. Верхние листочки сначала растут зелеными с пурпуром, с пурпурными прожилочками, потом они темнеют. Вот такие красивые сиреневые листья, букетное цветение. Вот такими кластерами потом они растут, перецветают постепенно в красный цвет, в биологической спелости. Они, конечно же, съедобные, все декоративные перцы съедобные, острые, вкусные, перечный классический аромат. Остроту, честно говоря, не помню, потому что я его очень давно не выращивала. В этом году посеяла побольше семян, они взяли и все взошли. Это от Томы Тихоновой мы получали за благодарностью семена. И кусты растут достаточно мощными. Сейчас они небольшие, это подростки, это первое вот цветение, первые завязи. Здесь он в 1,8 литров, около 2 литров. Здесь я уже перевалила в 4-литровый горшок. Если он растет в грунте, он вообще сантиметров 50 ростом растет. Такой шикарный куст. Сейчас пасыночки мы его не удаляем. Вот здесь посмотрите уже сколько пасынков. На них на всех будут потом вот такими кластерами костерки. Но этот помладше немножко. Он еще не, ну только начинает давать пасынки. Этот еще уже начал цвести, первый перчик вот. И только первые пасынки появились. На втором еще нет. А здесь на обоих уже есть перчики. Ну, вот один из них уже очень дает много. Вон сколько боковых отросточков. Я их все оставляю. Я их не буду никак формировать. Надо будет, я перевалю в больший горшок. Но пока им хорошо и здесь. Корневая система еще не заполнила горшочек. Красота. Я его покажу потом во всей красе, когда он мощно берет свою.